27 грудня Біла церква отримала чотири тролейбуси із-за кордону. Після проведення сертифікації транспорт вийде на маршрути. Місткість таких тролейбусів до 150 чоловік. Люди зможуть оцінити набагато нижчий рівень шуму та кращий рівень комфорту ніж в діючих тролейбусах. А от червоний колір в тролейбусному управлінні планують змінити, адже розробляється єдиний дизайн міського транспорту. Хочу вас познайомити з новим видом транспорту в нашій в нашем городе Экарус э, 280Т. Это сочлененный троллейбус, привезен из Будапешта, на который выделялись э, 3 миллиона гривен. Э, в процессе тендерной закупки э, нам удалось сэкономить 120 тысяч гривен. Э, то есть э, нам 4 троллейбуса обошлось э, 2, э, 2 миллиона 880 тысяч. Этот троллейбус э, очень необходим нашему городу, потому что э, у нас э, количество транспортных средств э, ограничено. И э, во время пиковых перевозок э, не хватает у нас транспорта, чтобы э, нормально перевести всех э, пассажиров. Э, пассажировместительность этого э, троллейбуса 150 человек. Их у нас 4 штуки. Поэтому мы думаем, он существенно улучшит ситуацию в пиковой перевозке. Цена одного нового троллейбуса в базовой комплектации порядка 4,5 миллионов. В нормальной комплектации где-то до 7 миллионов гривен. Недостаточно сейчас средств, чтобы покупать новые троллейбусы, поэтому это идеальный вариант, чтобы хоть как-то решить вопрос пиковых нагрузок на, на пассажирских, на перевозках.